В этот день была очень хорошая погода, так что я проснулась, приготовила себе завтрак очень вкусный и решила поехать к своей подруге, так как я ее очень давно не видела. Сначала мы гуляли около моря, но потом начался такой сильный ветер, что мы просто решили уйти вглубь города и просто там погулять и пофотографироваться. Ну вот и все. Это был вот такой мини-влог моего дня. Надеюсь, вам он понравился. Ставьте лайки, подписывайтесь и до скорой встречи. Пока!